пошли в сторону ее дома. Ну, я предложил ее провожать. И все, пошли к ней, и она уснула, и сняли ее кольцо. В Магазин в магазине кофе купил, и таблетки кинул. Она возле дома уснула. Какие таблетки? Азалептовый. Что, еще раз? А Это что такое? Сортварный. Снял кольцо. И что еще? А она? Да. А он остался там, в вот. Сотрудниками уголовного розыска Центрального районного отдела совместно с коллегами с городского управления был задержан гражданин Грузии, который совершал грабежи в отношении женщин на территории города Николаева. В результате разбирательств было установлено, что данный гражданин знакомился с женщинами в питейных веселительных заведениях города Николаева, после чего им в напитки подбрасывал таблетки снотворного, затем пытался и провожал их домой, они плохо себя чувствовали, и он их грабил, забирая при этом у них золотые изделия. Значит, в настоящее время данный человек арестован находится в ИВС города Николаева. Данный гражданин привлекается по части 2 статьи 186 Уголовного кодекса, то есть грабеж, за который предусмотрено наказание в виде лишения свободы от 4 до 6 лет. В настоящее время также личность данного гражданина проявляется на причастность к совершению ряда других преступлений.